Всем привет! Вот у меня инвертор загудел. Вот. Вентилятор начал издавать такие неприятные звуки. Вот. Один я успешно смазал, а второй у меня, как говорится, испортился. Пошло не по плану. Вот. Посмотрел на ютубе, как делают, смазывают вентиляторы, вот эти кулеры. Вот. Также просверлил отверстие, но сверло у меня ушло в сторону. Получилась вот такая дырища. Я задел обмотки там, на этом вентиляторе. Задел обмотки. Вот. Все, его, в общем, на помойку. Это вентилятор. А тот вентилятор я уже просто не стал ничего сверлить, а просто капнул сюда немножко масла машинного. Ну, отработка вот у меня есть. Вот, вот ушная палочка. Вот. Ушной палочки просто его накапал туда и все. И он у меня заработал. И все. И не надо ничего было там сверлить, ничего не надо было делать. Да, есть вентиляторы, как говорится, которые здесь монолит и с этой стороны монолит. Но тут уже как повезет. Проще всего заказать новый. Если уж совсем никак. Вот. Ну, этот вентилятор я смазал, и он у меня работает довольно-таки тихо. По сравнению с тем, что он у меня работал, гудел, там издавал какие-то звуки непонятные, жужжание. Ну, сейчас я включу инвертор и послушаем. Сейчас включаю. Все. Вот и все. Так что, как сказать правильно-то, если не поддается смазке, лучше купите новый. Все. Всем спасибо, всем пока.